Праздник татарской культуры Сабантуй уже стал для нашего района доброй традицией. В этом году массовое мероприятие объединило всех ценителей народной татарской культуры здесь, в селе Междуречье. 22 творческих коллектива и более 400 гостей. В этом году праздник татарской культуры Сабантуй стал самым массовым за последние годы. И это в большей степени заслуга хозяев праздника. Жители села Междуречья впервые встречают подобный фестиваль на своей земле, потому и к подготовке подошли с большой ответственностью. Ну, я рад, что у нас поселение проводится этот праздник. Этот праздник для людей. Как бы мы их готовили всем телом, Раньше знали, что у нас праздник будет, поэтому и субботники, и так народ и собирался, возле домов, организовывали конкурсы. Все, готовились к празднику. Ставший уже традиционным, праздник объединяет людей всех возрастов и национальностей. Депутат законодательного собрания Омской области Вадим Бережной уже не раз принимает участие в Сабантуи и отмечает, что подобные мероприятия – это отличный повод, чтобы объединить жителей не только района, но и области. У них есть удивительная возможность оптимистично посмотреть на сегодняшний день, с надеждой посмотреть в будущее, потому что если мы умеем делать себе такие праздники, значит у нас есть возможность и также активно и ярко работать, также стремиться к лучшему будущему. Жительница села Большие Туралы Виктория Филиппова второй раз участвует в Сабантуе вместе со своим творческим коллективом. Как отмечает девушка, подготовку праздника можно назвать идеальной, потому выступать на таком мероприятии всегда приятно. Весело, здесь очень весело и мне очень понравилось. Много народу и все такие интересные, много всяких коллективов приехало от всю, отовсюду. Алимира Гайнулина из Больших Туралов тоже осталась довольна приемом хозяев праздника. Хозяева всегда молодцы, они всегда встречают радушно, готовятся, за что им благодарны, конечно. Также хорошо встречают, как и везде гостья праздника Нурбаяна широва приехала в междуречие из краписки специально чтобы насладиться татарской культурой обилие народных блюд яркие костюмы и творческие номера вызвали у женщины массу положительных эмоций красиво хорошо вообще это не сказать словами хорошо понравилось мне Каждый из присутствующих на празднике мог найти себе занятие по душе. Кто-то предпочитал сидеть на трибуне и наслаждаться выступлением творческих коллективов, а кто-то испытывал свои силы в старинных народных забавах. Так молодые люди поборолись за главный приз, проявив свои силовые способности. Здесь было важно на скорость добраться до вершины столба. А вот у детей большой интерес вызвал другой конкурс – пройти до конца горизонтально расположенного бревна. Задание сложное, но главный приз – баран – привлекал все больше участников. Подобное обилие конкурсов и развлечений просто не позволяло гостям праздника заскучать. Просто супер! Мне нравятся концерты, праздники и веселье. Больше всего положительных эмоций от праздника получили представители более старшего поколения, которые до сих пор помнят и чтят культуру, народные обычаи своих предков. Нет, видели мы такого? Мы же голые были, жрать ничего не было, война была. А талант на войне Раскулачивание, полит-НВД. А что мы видели? Ничего не видели. Вот постарше только мы и начали радоваться. Ветеран Великой Отечественной войны Александр Ефимович на празднике татарской культуры Сабантуи вспомнил свою молодость. Тогда, в мирное время, фронтовик не раз являлся участником народных гуляний. Потому и настроение сегодня по-доброму ностальгическое. Да все мне нравится. Молодежь, красота большая, девушки красивые. Раньше тоже проводились какие-то не там вот раньше было. На природу я в Сиделе тоже жил. На природу выезжали, собирались все вместе. Так вот. Это очень хорошо. Одним из главных акцентов праздника стало народное подворье, где каждый желающий мог попробовать татарское блюдо, приготовленное по старинному рецепту. Пирог с рисом и мясом, пирог из песочного теста и калинового варенья, а также главное блюдо праздника чак-чак. Каждый кулинарный шедевр приготовлен строго по рецепту предков, чтобы не утратить истинный вкус блюда. Стараемся не вносить, потому что они как бы издавна идут у нас и имеют свой вкус, свою специфику. Ну, как, мы стараемся придерживаться, потому что это очень вкусно. После завершения праздничной программы гости не спешили покидать территорию школы, где был организован широкий праздник, что еще раз доказало, что именно в единстве сила народов нашего района.